Вот после 40 километров УГВ-3 появился скрип в каретке. Вот там где-то внутри. Это пробег, который получился. Я еще ни разу батарейку не заряжал. Вот 42 километра. В комбинированном режиме на кнопке на этом. Такой скрип появился. Мерзкий такой. А если крутить педали, то вот такой скрип. Очень противно ездить. С таким скрипом надо будет разбирать и смотреть, что там. Вот так вот. А так велик прикольный.